Ой. О, будильник. О, ты уже проснулся? Да. Зачем тебе твой дробовик? Ну как зачем? На охоту. Папа, ты меня испугал. Я думаю, ты сейчас будешь стрелять по нас. Да не бойся, ты уже кашу ешь. О, привет. Здрасте. Что за заброшка? Ладно. Так, оп. Оп. Оп, оп, оп. Как круто. Опа, моя первая жертва. Оп. О, вот это что за дерево? Ладно. Надо бы его тоже того. Блин, промазал. Чё он орёт так? Чё за... Что это было? Я вообще сам не знаю. Какая-то сирена дула. Да я тоже ее слышал. Малой даже не доел кашу. Не понял. Че за звуки странные? Малой, он умер? Кто это сделал? А что дверь открыта? О, а ты что тут делаешь, а? Там малой валяйте, он умер. Какого? Ёперный театр. Уже ночь. Нет, жена. Нет. Это ты сделал? Какого вообще? Я так не ору никогда. Иди сюда. Куда? Дрожь. Что делать? Я не знаю. Ёп, кто-то в живых остался? Либо всех придавило? Всех придавило! Кроме меня. Быстрее валим ко мне. Да... Что происходит? Ничего себе он сильно орёт. Согласен. Куда? Ты чё? Мертвое тело. Короче, ребята, продолжение будет.